чего начать знакомство с эфирными маслами? Меня зовут Мария Херши, я ароматерапевт, и я расскажу вам сегодня и покажу набор эфирных масел, который решает 99% задач по здоровью семьи с малышами, семьи с пожилыми людьми, которые помогают не только решить проблемы по здоровью, но также приятным дополнительным бонусом позаботиться о своем эмоциональном состоянии, создать атмосферу уюта и тепла в доме. И если вы любите готовить, то здесь даже можно провести некоторые кулинарные эксперименты. Давайте посмотрим, что здесь внутри. В этом наборе 10 эфирных масел, 6 мономасел и 4 смеси. Этот набор работает прекрасно с такими задачами, как насморк, кашель, температура, аллергия, какие-то высыпания, головная боль, ПМС, проблемы с пищеварением, синяки, ушибы, укусы, проблемы со сном. Вот все, что бывает в нашей повседневной жизни, все мы можем решить с помощью этих масел.